Всем привет! Если помните, показывала свою беду колпак от моей грильницы, который прогорел, проржавел, и нигде замену найти невозможно. Но когда я вот на днях была в Home Depot, это наш строительный магазин, я увидела вот эту сетку. Эта сетка используется, металлическая сетка, она 1/4 инча, примерно, наверное, 5 миллиметров, получается такая вот ячеечка. И она 3 на 5 футов. Была поменьше 2 на 5, но дело в том, что у меня вот это получается, если тютелька в тютельку, то это 2 фута, если вот так ее накрыть, а так она чуть меньше 3 футов, поэтому я решила взять эту сетку и попробую заменить вот эту решетку вот этой. Вот, то есть, может быть, это, я не знаю, насколько это хорошее решение, как долго именно вот эта металлическая сетка продержится под воздействием огня и дождя. Но, в принципе, вот эту сетку используют для кроличьих клеток, для курятников и так далее. То есть, в принципе, она должна быть достаточно устойчива к погодным условиям. Вот, что я планирую сделать? Я сейчас ее раскручу, конечно, накрою листом вот этот вот свой этот агрегат. Для этого сниму, конечно же, всю эту проржавевшую старую часть. И потихонечку, просто аккуратно подогну все вот туда внутрь. Здесь сверху тут вот такая вот пимпа. Я думаю, что я просто аккуратненько эту решеточку разрежу, так, чтобы она туда встала и где-то там внутри подогну. То есть, получается, у меня вот эта новая сетка будет сидеть вот на этом всем каркасе, на колпаке, и внутрь вот туда подоткнута. И надеюсь, таким образом, в принципе, мне вот эта решетка еще послужит. В принципе, нам хотя бы еще года на 3. Если мы будем этот дом продавать через 3 года или переезжать, то мы, естественно, этот вот уже наружный камин или барбекюшница для меня, я его с собой брать не буду, потому что он уже там и днище прогорело, и я тогда использовала из-под другой барбекюшницы сетку-решетку, и пока я его использую. У меня сейчас много там дров осталось, и сейчас погода становится более прохладной, и я надеюсь, что мы сможем какими-то вечерами просто какие-то дровишки вот здесь сжечь, такой типа костерчик для себя устраивать. Так, ну что, начну с того, что начну вот снимать вот эту вот решеточку для начала. Так, я тут разные взяла, такие, это в принципе для проводов, но они тоненькие, и мне кажется, ими будет удобно. Так, может быть, даже мне ее надо перевернуть. И вот таким образом тут вот что-то отбирать. Чтобы стекло тут не разбить. Это вот каркас, он вроде бы еще более-менее такой вот, пока держится. Я очистила ее уже в основном, то есть тут чуть-чуть осталось, но это не страшно. Мне главное, чтобы чистые вот эти вот все границы были, чтобы я могла туда подтолкнуть эту сетку. Я ее размотала сейчас, померила вот этим метром, добавила где-то еще 1 инч или 1 дюйм. И где-то вот мне нужно сейчас отрезать кусок, наверное, отрежу кусок 21 инч сначала. Вот, своими вот этими вот по металлу резаками. Здесь вот, кстати, уже 1 инч, можно сказать, загнут внутрь. Мне интересно, я его смогу разогнуть? Смогу. Если я померю 1 инч или сколько. Здесь даже больше, здесь, наверное, 2 инча загнуто. Где-то 1,5, еще 20 мне надо отмерить. Мне нужно не 20, а 19,5, но я все же сделаю 20. Потому что лучше я оставлю чуть-чуть больше, чем чуть-чуть меньше. Так, сейчас я вот здесь надкушу. Угу. Так, ну что, теперь такая будет просто... Ну, кусачки эти легко кусают. Верну на место пакеты эти, чтобы по стеклу не елозить. Теперь вот
правильный ли мой план или неправильный. Во-первых, мне нужно вот эту вот разогнуть часть. Очень хочется надеяться, что какое-то время это все же послужит, что она не прогорит с первым же огнем. Так. Сейчас, наверное, я, чтобы она у меня не елозила, попробую здесь серединку прокусить. Вот так. На малек. Наверное, сначала сделаю по... Тоже вот не знаю, как лучше делать. Так, сейчас будем думать. Думать. Пока она вот так лежит, пробую ее вот так вот подогнуть. А ее вот тут даже можно вот так под бортик подогнуть. Она как бы будет там чуть-чуть держаться. Теперь я, наверное, с той, с длинной стороны точно так же сделаю. Если она чуть-чуть где-то будет пузыриться, мне это не столь страшно. Почему? Потому что мне главное, чтобы тут не проходил угольки эти, сильно не выпрыгивали отсюда. И похоже, так вот можно, в принципе, что-то из этого сделать. Итак, дело сделано. Не скажу, что прям уж совсем идеально получилось. То есть видно вот здесь вот все же вот немножко углы такие неплотные, но главное, что она будет выполнять свою функцию, я надеюсь. Вот, то есть немножко вот здесь вот на углах было все же сложно сделать так, чтобы, ну, она получилась как просто уголочки. Вот такая вот сетка, шляпка. Так, провода везде. Так что на днях испробуем ее. Уже стемнело. У меня уже включились эти вот фонарики. Там фонарики. Бастер пошел на прогулку. Да, Басянькин. Так, я еще не ужинала. Уже, по-моему, 7 час. Сейчас пойду что-нибудь легенькое перекушу и отдыхать. Ну что, нас с открытием первого осеннего сезона решили каминчик зажечь. На улице пасмурная погода. Всего 19 градусов. Должен чуть позже, видно, дождь пойти. И что-то вот захотелось огонька добавить. Все еще использую свои вот эти вот от всяких проектов обрезки. Добавляю вот это поленко такое торфяное, которое горит часа 3, наверное. И потихонечку избавляюсь от своих вот такого рода старых деревянных остатков, которые у меня есть. Чуть-чуть можно так вот чтобы не так быстро прогорало. Можно уже решеточку поставить, чтобы оно тут не... Чтобы уголечки не прыгали. Пока там вроде не трещит ничего. Чтобы угольки, если что, не летели сюда в комнату. Хорошо, на улице хорошая погода. Не жарко, но и не холодно. 19 градусов, такое комфортное. Просто что вот-вот должен дождик пойти. У нас там еще кое-какие дела есть на заднем дворе. Но пока решили, вот Никольку положили отдыхать и сами решили сделать себе небольшой перерыв. С утра съездили на набережную, прогулялись. Там тоже было пасмурно, но комфортно для прогулки как раз самое то. Вот и обещанный дождь. Как все льется. Хорошо, дома тепло. Каминчик греет. Я тут с книжечками, пока пару дней еще есть. У меня тут целый набор книг, которые на Амазоне заказывала. Сейчас уже некоторые книги просмотрела. Сейчас вот очередную книгу читаю. Вот, мне понравилось тут много всякого интересного на будущую жизнь, так скажем. Вот, так что с удовольствием образовываюсь. Тут вот несколько книжечек я покупала по поводу покупки земли, тоже мне понравилось. Вот такие вот простейшие. То есть это такие ошибки при инвестиции в земельные участки, типа, а это
все, что, ну, как бы, что нужно знать при покупке земли. Тоже такая вещь интересная. Вот, ну а все остальное такое больше для такой будущей жизни. Как чего растить, как выращивать, как строить и так далее. Какие травки, как сушить, как заготавливать. Ну, в общем, много такого интересного для меня, по крайней мере. Вот, а погодка вот такая вот на улице. 16 градусов показывает у нас. В доме 23, там 16, но у нас дверь на патио вот открыта. Мы ее не закрываем. Хотели сегодня сажать, но из-за погоды вот этой вот прохладной не решились. Вон на градуснике показывает, что облачно. Облачки 16 и 23. Но все равно комфортно. У нас уже 5:30 где-то вечера. Люблю такую погоду. Несмотря на дождь, люблю, когда дождик идет. Когда свежо, такой запах свежий от земли идет. Так, ну что, я тут немножечко прервалась на ланч. Созвонились с девчонками с моего предыдущего места работы. Захотели встретиться. В общем, решили сходить в ресторанчик на ланч. Ну и там поболтали 2 часика. Вот, посидели. Очень приятно было с людьми встретиться опять. Oh, the one that happened a few weeks ago? Yeah. What was it? It was the Небольшой маленький ресторанчик. Приятненький. My sister and I and her friend, I was texting you, I was up like late. Nice салатик. I was It's good. up this What kind of chicken curry? They look like cookies, huh? Yeah, initially I was like, oh, chicken cookies. So, Escondido Power. Приятное местечко такое небольшое, недалеко в центре Сан-Диего, там недалеко от центра. Вот, короче, мы сегодня утром с мамой до того, как я уехала, потому что мы в 12 там встречались на ланче, вот сейчас уже 3-й час, я домой вернулась только. Вот посадили мы еще из красоты. То есть здесь вот этот горшок мы уберем, вот то, что мальва здесь сидела. А сюда решили вот поставить вот такой вот горшочек. Он такой типа пластиковый, но по виду хоть напоминает, как вот эти вот катки. Решили, долго думали, что сюда сажать. Вот не знаю, нашли, вот маме такой вот тростничок понравился. Ну, вроде бы ничего, он такой зелененький, здесь красненький. Уж не знаю, как он тут приживется или нет, но написано, что вроде бы как ему полное солнце нужно. И немножечко добавили сюда бархатцев. Вот этот горшок мы перенесем. Вот здесь, в принципе, все, пальмы подкормлены. Может быть, я их потом чуть-чуть подрежу. Вот. И что мы еще сегодня с ней утром занимались с мамой. Я, короче, вот выбрала еще вот здесь вот кусочек и пересадила сюда еще вот этот язык. Здесь будет хоть какая-то зеленюшка тоже расти у нас. И я еще не закрыла вот эту часть вот этим вот пластиком и как его, щепкой засыпать, той, которой я хотела. Вот, то есть, может быть, я сейчас вот чуть-чуть этим и займусь. Вот. И что еще здесь? И здесь мы, вот у нас еще остались немножко растений. У нас остался там один вазончик, который у нас на переднем дворе стоял. Вот этот вот один мы пересадили. Те, которые старые, уже мы их убрали. Немножко сюда их плотнее посадили. Хотела я и сюда воткнуть тещин язык, но мама говорит, не надо, там уже и так места мало. Вот. И вот эту кадочку мы тоже вот так преобразовали под цветочки. Я надеюсь, здесь, по крайней мере, здесь вот в тени, возможно, это языку будет нормально. И для бархатцев вот этих здесь, в принципе, должно быть неплохо. Вот. А еще остался вот этот вот у нас вазон, который тоже стоял на переднем ряду. Вот его надо будет переделать. Может быть, вот или попозже сегодня немножечко вот здесь, где который этот старый тещин язык, его повыдергивать, молоденький оставить. Вот, ну, те вот, которые свисают, эти суккуленты, то они ничего, но вот эти вот, которые немножечко здесь повреждены, вот какие-то старые, там повырезать надо будет просто его и добавить, может быть, земли и подкормить тоже чуть-чуть. Здесь вот я подкислила почву, проверила, для голубейки почва была недостаточно кислая, может, поэтому и особо она тут не росла. Но стали появляться зеленые листики, главное, чтобы она вот пошла в рост. Вроде бы вот я смотрю, тут даже как-то молодые пошли какие-то побеги и здесь, и здесь. Но, надеюсь, надо будет еще померить тоже, какая кислотность земли, потому что я подкисляла, но она не так быстро восстанавливает баланс свой кислотный этот. Вот, так что вот осталось еще здесь вот эту вот убрать, немножко прибраться.
Здесь вот, я вот не помню, уже показывала или нет, повыдергивали мы всю свою вот эту гвоздику, посадили только вот те 4 кустика, которые здесь были до этого, она разрастается, и тоже проредили вот этот тещин язык, он здесь тоже потом даст многие из этих вот побегов, там уже вот где-то торчит вот дополнительный побег, так что она дальше пойдет. И не показала, вечером я делала вот то, что сеткой обрамляла вот эту крышку от барбекюшницы этой. Вот такая вот она получилась. Вот, не скажу, что что-то такое прямо супер-пупер, но главное, что она будет свою выполнять функцию, то есть угольки не будут оттуда лететь. Вот, я ее там просто затянула с той стороны. Вот. С этой стороны здесь вот старую всю прогоревшую всю поснимала. Я надеюсь, что она продержится еще года 3, да, пока мы здесь. А там видно будет, что с ней делать. Мне вот этот цветочек надо вот в тот вазон пересадить еще. Я вот там, мне надо будет сделать настил такой. У меня не хватало дощечек. У меня там доски какие-то есть в гараже. Но я не помню, такие или не такие, потому что этот вазон достаточно тяжелый. Мне надо там будет прибить такую потяжелее доску, на которую поставить этот вазон туда внутрь деревянного. Вчера весь день шел дождь. Вот эти цветочки себя чувствуют замечательно здесь. Мама их сюда пересадила. Яркие пятнышки такие. Вот этот, я надеюсь, он разрастется, он будет более густым, и он тогда будет смотреться. Только тот горшок надо убрать. И мне под него надо будет поливальную систему тоже провести, потому что там я такую затычку поставила временно. Немножечко у нас оставалось вот этих цветочков, мама их сюда пересадила. Чуть было не вырыла, там у меня лук, который я сажала. Я говорю, ты там мой секретный лук выдергиваешь. Так, здесь пока еще ничего не видно. Ну, редиска должна, по идее, быстрее протиснуться, а вот морковка, она иногда 2 недели занимает для того, чтобы она проросла. Так что я не знаю. Вот петрушка хорошо. А эту грядку сейчас постепенно надо тоже будет, мы сюда земли досыпали, надо будет ее немножечко добавить удобрений того-сего и уже подготовить ее для посадки салата. То есть как только вот луна сменится на растущую, салат, шпинат, кейл, чард, в общем, такая зеленюшка у нас будет здесь, зелено-зеленая мята, чувствует себя замечательно. И, судя по всему, вот эта мята начинает тоже быстренько в рост идти. Вот, то, что я рассказывала, Бастерова, вот это вот, здесь видно, он ходил, вижу его следы. Прошел дождь у нас, и поэтому вот те вот стружки превратились вот так в такие вот опилочки, то есть и даже их больше стало. Сюда вот мама на то место, где у нас стевия погибла, мама пересадила вот ту хризантемку, которая вот тоже на переднем дворе, она у нас была погорела, объедена была зайцами, ну вот будет здесь восстанавливаться. Надеюсь, здесь она вот у нас выживет. Конечно, у нас получается тут одни хризантемы, но, честно говоря, тут в Калифорнии это вот единственное какое такое растение, которое осенью, наверное, растет и цветет. А хотелось бы чего-то цветущего. А тот вот куст, который потом вот сюда пересадим, который сейчас на той грядке у нас новопеределанной. Может быть, сюда что-то еще со временем подсадим, не знаю. Но пока вот так вот как-то. Как-то так. Так, лимончики там есть. Вот там еще вот висят, я тени достала. Я тут парочку сняла. А так вообще и здесь тоже у нас морковка, по-моему, вроде как. Ну, тут недели 2, не раньше, короче. Вот петрушку с удовольствием ели. Вот салат я делала с морепродуктами, салат. Мы туда петрушечку добавляли. Вот. Ну, интересно сейчас ходить, смотреть, что здесь, как здесь, проросло ли чего или нет. Сейчас я ездила в Сан-Диего, там было немножечко попрохладнее, где-то 17-18 градусов, а у нас здесь я приехала где-то 24 градуса. То есть здесь у нас все еще как лето держится. Вот, так что, наверное, на этом я буду видео заканчивать. Немножечко сейчас с мамой там поболтаем, посмотрим, может, я кофейку выпью. Мне понравился этот ресторанчик, в который мы сходили. Я там брала такой салат просто со стейком сверху. Там и какие-то орешки были, и все. То есть все наши девочки, с которыми я встречалась, они все за здоровый образ жизни. Там спортом все занимаются активно, и все. У нас очень много общего вместе, как бы, когда работали. Вот, все за здоровый образ. Кто-то сейчас вот тоже готовится к тому, что уходить со службы уже. Мы обсуждаем, какие планы. Девочка сейчас новый дом покупает в Южной Каролине, потому что она туда переезжает, где у нее семья.
Вот, то есть даже не дом пока еще, тоже землю покупает там. Покупает землю и будет строиться, и в мае она уходит со службы. Вот, поэтому было интересно со всеми поболтать, поговорить, поделиться какими-то своими тоже впечатлениями от поездки, расспрашивали, как прошло все. Вот. Ну и сам ресторанчик очень понравился, уютненький, маленький, небольшой. Там такое очень много всякой здоровой пищи. Не просто там какая-то такая фастфудная, было приятно посидеть. Вот, так что время отлично провели. И еще вот у меня есть полдня сегодня, 1 день завтра, и в четверг я уже выхожу на работу. Не хочется, а надо. Так что сейчас вот потихонечку буду готовиться уже к тому, чтобы там все свои бумаги смотреть, что мне надо с собой, подготавливать свою парадную униформу, чтобы рапортовать на место службы. Так что сегодня-завтра уже такой будет более подготовительный день. Подготовка к новому этапу моей работы, службы и так далее. Так что со всеми в этом видео я прощаюсь. Увидимся в новых видео. Всем хорошего настроения. Всем пока.